Сельдереево свекольный сок. В студию берем свекольные вершки. Корешки пока не трогаем, просто вершки. Зелень, свекольную ботву. Моем, кладем в блендер. Добавляем сельдерей, тоже не стебли, а листья. Можно и стебли добавить, но берем листья. Перец горошком чуть-чуть, совсем немножко. Воду перекручиваем, процеживаем и получаем свекольно-сельдереевый сок. Вкуснейший. Многим уже помог от очищения кишок до полного здоровья. Укрепляет кости, кровь, улучшает состав. Шикарная, конечно, штука. Очищающая, бодрящая, силы прибавляющая.